Здорово, дядьки, с вами Trackside, и в этом видео я вам покажу, как стучит двигатель с изношенным распредвалом. Вы услышите и увидите стук двигателя, именно этого двигателя, который вот перед вами на экранах. Соответственно, стук зафиксировали на нем до разборки. После этого сняли крышки распредвала и увидели, что поврежден эксцентрик насос-форсунки 6-го цилиндра. Вот эти вот раковины и повреждения на поверхности эксцентрика перед вами. В данном случае у нас двигатель Scania с топливной системой HPI. Также у нас есть фотография роликового толкателя, который работал в сопряжении, да, с этим эксцентриком. Видите, тоже выщерблены на его поверхности. Вот. О причинах такого износа у меня есть отдельное видео. Кто не смотрел, обязательно посмотрите. Ссылку я оставлю в описании. И также хочу обратить внимание, что у нас распредвал, обороты распредвала, да, в 2 раза меньше, чем обороты коленвала. Эта информация вам будет нужна, когда вы будете прислушиваться вот к этому стуку, да, и, соответственно, периодичность этого стука будет проявляться в 2 раза реже, чем обороты коленвала. Короче, звук с этой стороны больше.